Всем привет, с вами Гроза, я очень рада видеть вас на своем канале. Сегодня поговорим о котах-оборотнях. Это Вафертовский кот, кот из Мастера и Маргариты и кот из житейских историй кота Мура. Что за ними примечательно? Они могут принимать различные личности. Это не обязательно переход из человека в кота как визуал. Это может быть просто переход от агрессивного к весьма ласковому и угодливому, но в выгодных ситуациях, естественно. На этом сегодня все. Спасибо за внимание. До свидания, встречи на моем канале.